Посудомоечная машина Канти Браво. CDIH 2D 1047-08. Сделана в Китае. Клиентка жалуется, что она здесь где-то на пол потихонечку капала. И потом, через некоторое время, появилась ошибка E30. Давайте посмотрим, что у нас сейчас. Здесь у нас немножко водички есть. Как у нас выглядит разбрызгиватель. Бывает, когда они здесь лопаются, струя бьет прямо в дверь и начинает через дверь бежать. Ну, здесь видим мы, разбрызгиватель у нас целый. Машинка почти новая. И вот такой вот недостаток. Здесь у нас тоже. Давайте включим ее и проверим. Кстати, здесь у нас уплотнитель не до низу доходит. Ну, глянем, здесь, скорее всего, волна. Она сюда и проникает. Давайте посмотрим. Сделаем как было. Включим. Выберем программу. Короткая у нас рюмочки, наверное, по 7. Интересный алгоритм. То есть включает сливной насос и останавливатель, и ждет. Чего она ждет? Зачем сделали такой алгоритм? Или она, наверное, не будем загадывать. Подождем немножко, что она сейчас будет делать. Продолжать сливать, либо уже заливать воду. Продолжила. Вот она стоит на паузу. Залива смотрим, еще нет. Программа не сразу начинает работать. Выжидает какое-то время после закрытия. Слишком долго. Очень долго она ждет. Продолжается слив. Сколько лет ей? Вот. Да, она новая прям. Пшикнула, пошел залив. Открылся клапан с характерным звуком. Заливает. Новая это сколько? Год? Да. Я въехала месяц назад, еще все было в пакетиках внутри. О, То есть она не работала. то есть месяц как работает? Да. И я не каждый день мою, я живу так. Не так много посуды.
Интересно, новое уже начинает хандрить. Все, начала циркулировать водичка. Ну, давайте давление глянем. Давление пока никакое. Подождем. Долго она оценивает действие обращения с ней. Закрыли и выжидаем. Сейчас это войдет в режим и посмотрим. Давление проверяется просто открыванием двери. Если брызги выскакивают, резко открыли дверь, брызги вылетели, то давление таким примитивным способом, то давление считаем нормальным. Давайте посмотрим. Да, брызги улетают, давление нормальное, уровень воды сзади чуть-чуть не долито. Здесь у нас вот заправлен уплотнитель, а здесь вот низ нет, не до конца. Давайте пусть она поработает, посмотрим, как просачивается через эту часть. Вот смотрим, внизу уже водичка. Можно тряпочку? Будем смотреть, как она подтекает. Как у нас тут происходит. А тут просто у нас бежит. До воды вроде как и немного, но большие волны. Нижний уплотнитель работает. Но здесь уголок, скорее всего, он пропускает. Будем его заправлять и подгибать посильнее туда. Зажмем сейчас вот здесь вот. Поддаем посильнее. Все равно она капает, просто льется. Вот, через некоторое время она дала ошибку Е30 и включила на отлив. Ну, будем думать, что делать. Так, вытаскиваем вот такие заглушки с отверстий. Там у нас с этой стороны тоже вытащили. И там у нас винты. Будем их откручивать, чтобы извлекать. Все вот так вытащили. Отсеки отключили шланги. Посмотрели, хватит ли нам шлангов. Хватит подключения. Еще можно пропихнуть. Сразу снимем боковую крышку. Здесь вот 3 винта.
Здесь вот винт. И сзади тоже 3 винтика. И будем смотреть место петли, как она попадает внутрь. Скорее всего, она уже внутри, часть воды. И как этого избежать. Крючочки. И снимаем. Можно куда-нибудь убрать в стороночку. И наблюдаем, что тут у нас. Можно ее наклонить. Посмотреть. Вот она побежала. То есть вода попала у нас в поддон. Сработал датчик аквастопа. Это все убираем. Будем смотреть, где здесь она, по каким каналам забегает. Смотрим, что машинка стоит горизонтально по, даже перед чуть-чуть приподнят, чтобы водичка на перед не лилась. Включаем, выбираем ту же самую программу, play. Пошла водичка. Здесь вот у нас стоит счетчик на герконе и вращается магнит. Вода вон как шустро бежит. Вот здесь вот где-то у нас заливает, проходит через этот и сюда, через бачок. Соли у нас сейчас в данном случае нету. Ждем. Начала мыть. Ну, капать она не капает. Уже почему-то убежать не бежит. Что произошло? Уровень смотрим. Давление нормальное. Уровень у нас, ну, по ощущениям, как и был. Ну, давайте поработаем. В поддоне пока нет ничего. Где-то бежит. Перестала она бежать через вон там что-то капает у нас. Что-то капает. А, вон вверху датчик
потока. Вон с него уже какая-то струйка идет. И он лопнутый у нас. Лепестки лопнутые. Давайте я вам поближе покажу. Вот они. То есть он уже... Его ремонтировали, нет? Не знаете? Сказали, что все новое. Вот она побежала. С датчика. Что, будем устранять? Все, ложим ее на бок. Здесь у нас будем открывать крышку. Кабель у нас стараемся. Видите, какой у нас натяжечка, все. Открываем защелки тут у нас. Вставляем отверточку и пошли по периметру все это снимать. Вон он у нас где тем с обратной стороны. Надо это все снимать. Снимаем микрик. Вот так вот. У нас он не мешал. Здесь у нас стоит тен и хомут. Этот хомут мы разожмем. И вот эту часть вместе с теном все вытащим. И вот сзади откручиваем. Здесь мы смотрим, как все устроено. Вытаскиваем. И у нас вон там еще хомут. Тоже его разгибаем плоской отверткой. Тоже вот так вот расширяем. И вытаскиваем. Также корпусная. Все, показываю подробно, в чем проблема. Вот они, крайние полопались. И отсюда бежит все. Вот они ссохлись просто и ломаются. Что сделали? Ссохлись? Угу. Видите, я нажимаю, он наш хрустит. А полопались это вот этих вот нету, да? Да, и щель появилась. Угу.
хрустит аж. Если здесь надо менять что-то срочно, либо можем сделать по-другому. Это у нас хомуты. Вот такое богатство. Так вот можно пробовать притянуть, придавить. Сделать это, наверное, в нижней части. По центру. Смачиваем мылом скользким. Надо все запихнуть. Все, теперь ставим эти и сюда нажимаем. Проверяем, чтобы ничего нигде не бежало. Идет слив. Пауза. Вот эти капли, это у нас мы ложили ее только что. Внимания не обращаем. Хотя если вода сюда попадет, геркулан уже будет плохо считать. Нужно было просушить. Будет просушить, вернее. Главное, чтобы не было нигде протечек. Не бежало. Пошла водичка. Сразу смотрим, что у нас там. Настроим. Вот так, наверное, лучше. Ракурс.
Не видим никаких протечек. Пока подождем, пока все нагреется. Сразу внимание на эту сторону обращаем. Чтобы из-под двери не бежала. Ну и погоняем немножко. Рекомендую, когда придет новый, оставим, а вот с хомутом на будущее под низ, где у нас винт закручен, там какую-то подложку лучше сделать из планочки, палочку, чтобы не передавливало корпус, где находится тен, равномерно давило на всю плоскость, то есть какую-нибудь пластинку либо палочку подложить. Все, ждем нагрева. Вот уже вода горячая. Вода горячая. Все, консультируем клиента, как ухаживать. То есть вот эти вот места должны быть чистые. После каждой мойки должны следить. Чуть как небольшая крошка, накипь какая-нибудь, еще что-то. Дверь неплотно закрывается вот этой частью. И течь идет по петлям тем же. Разбрызгиватели. Тоже, если посуду не очищать, вот эти отверстия забиваются. И вот она крутится. И вот напротив этого отверстия, вот эта полоса по кругу, мыть не будет. Поэтому смотрите, как нижний, так и верхний. Верхняя здесь одним движением вот так вот снимается. И также на место одевается. Вот так вот снимается и одевается. Уровень смотрим. Ну вот смотрите, видите уровень? То есть вон там сзади воды уже нету. То есть там могут уже черепашки загорать. Все, консультацию провели. Собираем. Ставим крышку. Задвигаем столешницу. Закрепляем. Вот у нас, видите, побежала она снова. Давайте при выкручивании она вот немножко отходит. То есть, возможно, когда закручиваем, ее немножко ведет. Да, вот мы ее открутили. Давайте, пусть она поработает в таком состоянии. Щель сразу, видите, появилась. То есть она немножко наклонилась влево, вправо, вернее, от нас. Как она будет при этом бежать? Смотрим. Для чистоты эксперимента убираем. Включим подсветочку. Все равно капает. Немножко ее вытащим. Закроем. И посмотрим в таком состоянии.
Здесь оно, видите, он как прижимает. А здесь вот у нас не сильно. Пошла мыть. Капли старые остались, но уже не капает. То есть получается у нас, когда мы задвигаем на место, вот видите, капель нету. Сейчас мы ее задвинем. Вот она почти стала. И смотрим. Так, что-то подкапывает, что-то. Может быть, у нас еще ситуация. Дверь неплотно прижимается. Вот она закрыта. А тут еще вот так вот бы желательно прижать. Давайте посмотрим, как это можно сделать. Выставили мы оптимально, вот видите, небольшие зазоры, то есть ее нам немножко выдавили сюда, и все, она перестала бежать. Стоит ее только подтянуть, вот сюда вот болтами, то есть придавливаем, она начинает вести, вот видите, здесь выходит пар, то есть бак он до такой степени, вот это вот, уже не то качество. Вот она, видите, я вот шевелю, и она уже вот, двумя пальцами, и она уже реагирует. То есть вот такие вот у нас машинки. То есть я ее чуть-чуть немножечко выдвинул, она еще упиралась в эту вот палочку дверца, и все, бежать она перестала. Закручивать ее не стали, и мы вот так вот ее оставляем. На будущее при покупке машинки смотрите отзывы и после этого только приобретайте. В нашем рынке сейчас много такого вот некачественного товара, который предназначен для кратковременной работы и стоит соответственно там. И вот такие вот у них недостатки. Тонкий бак ведет его при любых креплениях и начинает бежать вода через дверь. Выход из положения. Переустановка машинки, устранение упирания двери в балку столешницы и переустановка фасада. Но это уже другая история. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всего хорошего, до новых встреч.